чем же у нас отличие ОРВИ и гриппа? Начнем с того, что грипп начинается у нас очень резко, молниеносно, а ОРВИ – это более расслабленное, скажем так, заболевание, оно возникает в течение нескольких дней. Температура при гриппе, она в первые же сутки высокая, до 39 и 40, и может держаться 4-5 дней. А при ОРВИ она нарастает в течение нескольких дней и редко бывает такой высокой. Если мы говорим про симптом кашля, при гриппе он может быть сухой, надсадный, а при обычном ОРВИ может быть с той же мокротой.